Здравствуйте, меня зовут Руслан Сингельевич. Сейчас мы будем проводить аускультацию сердца. Аускультация сердца проводится в 5 точках. Первая точка – это место выслушивания митрального клапана, и она проецируется на место верхушечного толчка. Верхушечный толчок мы находим подобным образом. Прикладываем руку и находим место наибольшей пульсации. Это и будет местом проекции верхушечного толчка. В данном случае это вот. Прикладываем сюда фонендоскоп и выслушиваем митральный клапан. Чтобы выслушать митральный клапан, мы должны слушать первый тон, он будет более громкий и продолжительный. Далее, вторая точка – это место выслушивания митрального клапана, это второе межреберье у правого края грудины. Тут мы услышим второй тон, он будет более громкий, нежели первый тон. Следующая точка – это второе межреберье у левого края грудины, здесь услышится клапан легочного ствола. Второй тон будет более громкий, чем первый. Четвертая точка. Мы услышим, это основание мечевидного отростка. Здесь услышивается трикоспидальный клапан. Выслушиваем первый тон, он более громкий, продолжительный, чем второй тон. И последняя точка – это точка Боткина-Эрба. У нее есть два описания. Первое – это место прикрепления четвертого ребра к грудине. И второе – это третье межреберье у левого края грудины. В данной точке хорошо выслушивается шум ортального клапана, оба тона хорошо слышны. Вот. После проведения аускультации проводим заключение. Шумов выявлено не было, патологических тонов не слышно. Спасибо за внимание.